thank you the чтобы он был чистеньким, таким уютным, чтобы притягивал постоянно и радовал своих жителей. Данный комплекс признается 6, раз под, 6 лет подряд лучшей комплексной застройкой Украины. В этом прошлый год не исключение. Нас, нам дали товар номер один, международный конкурс, среди жилых конкурсов, среди жилых комплексов Украины. И, кроме того, нас признали лучшей жилой комплексной застройкой Министерства строительства Украины и признали меня лучшим менеджером строительного бизнеса. Вот. Праздники, выходные никто не а В Библии написано, что воскресенье – это всегда выходной день, когда нужно приходить в церковь, помолиться. А, те праздники, которые признаны у нас государством праздниками, все равно все мы празднуем, только празднуем где-то. То есть выбор опять же свой. То ли сделать у себя в городе, который построен этот праздник своим праздником города. И он будет лучше, правильно? Либо идти куда-то гулять, ведь на ВДНХ идет тоже масленица, да, и, ну, можно там купить входной билеты тоже плясать, а можно здесь радоваться, что тут все свои. Здесь наша Петропавловская борщегурка, а здесь наша чайка, здесь наша жизнь. Нет.